У Александра Малинина многие песни, музыка положена на стихи Сергея Есенина, которые сами по себе наполнены народным трагизмом. Но, мне кажется, голос Александра Малинина, согласитесь, он настолько уникален, что он любые стихи может наполнить трагизмом. Ёжик по травке бежит и хохочет. Ёжику травка писку щекочет. Кончилась травка, гравий пошел. Ёжик домой без писки пришел. Так на Руси у нас будет вечно. За счастье свое мы платим честью.